Далекий рождественский сочельник. Морозный день. Из окон видно, как белый пушистый снег покрыл улицы, крыши домов и деревья. Ранние сумерки. Небо синеет. Мы с Лидой стоим у окна и смотрим на небо. «Няня, скоро придет звезда?» – спрашиваю я. «Скоро, скоро», – торопливо отвечает старушка. Она накрывает на стол. «Няня, смотри, вон уже звезда пришла на небо», – радостно говорит Лида. «Это не та». «Почему не та? Посмотри хорошенько». «Та будет больше. Это очень маленькая», — говорит няня, едва взглянув в окно. «Ты сказала до первой звезды», — плаксиво замечает сестра. «Ведь мы проголодались, очень хочется», — говорю я. «Подождите, дедушки, теперь уже скоро, потерпите». «Дай ты им чего-нибудь перекусить, совсем заморила девочек». Мама услышала наш разговор, вышла из своей комнаты и крепко целует нас. «Вот еще, что выдумала. Разве можно есть до звезды? Целый день постились, и вдруг не дотерпеть. Грешно ведь», — серьезно возражает няня. «Нам тоже кажется, что это грешно, ведь у нас будет кутья. Надо ее дождаться. Взрослые целый день постились и не едят до звезды. Мы тоже решили поститься, как и большие. Но сильно проголодались и нетерпеливо повторяли: «Ах, скорее бы, скорее пришла звезда». Няня и мама накрыли на стол чистой скатертью, и под скатертью положили сено. Нам это очень нравится. Мы знаем, что это делается в воспоминании величайшего события. Господь наш родился в пещере и был положен в ясли на сено. Мы не обедали, как обычно, в 3 часа, а будем ужинать со звездою, то есть когда стемнеет и на небе загорятся первые звездочки. У нас будет кутья из рису, кутья из орехов, пшеница с медом и разные постные кушанья из рыбы. Кроме того, на столе поставят в банках пучки колосьев, пшеницы и овса. Все это казалось нам, детям, важным и знаменательным. В нашей квартире так было чисто прибрано, всюду горели лампады, настроение было благоговенное. И целый день поста, и эта кутья раз в году все говорило о наступлении великого праздника. Няня, конечно, не раз напоминала нам, что волхвы принесли божественную... Няня и мама накрыли на стол чистой скатертью, и под скатертью положили сено. Нам это очень нравится. Мы знаем, что это делается в воспоминании величайшего события. Господь наш родился в пещере и был положен в ясли на сено. Мы не обедали, как обычно, в 3 часа, а будем ужинать со звездою, то есть когда стемнеет и на небе загорятся первые звездочки. У нас будет кутья из рису, кутья из орехов, пшеница с медом и разные постные кушанья из рыбы. Кроме того, на столе поставят в банках пучки колосьев, пшеницы и овса. Все это казалось нам, детям, важным и знаменательным. В нашей квартире так было чисто прибрано, всюду горели лампады, настроение было благоговенное. И целый день поста, и эта кутья раз в году все говорило о наступлении великого праздника. Няня, конечно, не раз напоминала нам, что волхвы принесли божественному младенцу ладан, смирну, золото и пшеницу. Оттого в сочельник надо есть пшеницу. Папа наш был малорос, и многие обряды совершались в угоду ему. Где-то далеко в маленьком хуторе Полтавской губернии жила его мать с сестрой и братом. И там они справляли свою украинскую вечерю и кутью. Папа нам это рассказывал, очень любил этот обычай. Но в сером домике бабушка и дедушка тоже в рождественский сочельник всегда справляли кутью. Как у них там и у нас, непременно бывал в этот вечер приглашенный какой-нибудь одинокий гость или гостья, дедушкин сослуживец или папин товарищ, которому негде было встретить праздник. Справив кутью, мы отправлялись ко всенощной. Но мы с сестрой с волнением ждем чего-то необычайного, радостного. Да и как не волноваться, ведь наступило Рождество. Может быть, будет елка. Какое детское сердце не забьется радостно при этом воспоминании. Великий праздник Рождества, окруженный духовной поэзией, особенно понятен и близок ребенку. Родился божественный младенец, и ему хвала, слава и почести мира. Все ликовало и радовалось, и в память святого младенца в эти дни светлых воспоминаний все дети должны веселиться и радоваться. Это их день, праздник невинного, чистого детства. А тут еще является она, зеленая, стройная елочка, с которой сохранилось столько легенд и воспоминаний. Привет тебе, милая, любимая елочка. Ты несешь нам среди зимы смолистый запах лесов, и, залетая огоньками, радуешь детские взоры, как по древней легенде обрадовала божественные очи святого младенца. У нас в семье был обычай к большим праздникам делать друг другу подарки, сюрпризы, неожиданно порадовать, повеселить. Все потихоньку готовили свое рукоделие, мы учили стихи, под Новый год и Пасху
Под салфетки каждому клали приготовленные. Нас, детей, это очень занимало и радовало. Подарки бывали простые, дешевые, но вызывали большой восторг. Елку показывали неожиданно, сюрпризом. И родители, няни и тетушки готовили ее, когда мы ложились спать. За 2 или 3 дня до Рождества мама печально говорила: «Бедные девочки, нынче им елки не будет. Денег у нас с папой нет, да и елки дороги. В будущем году мы вам сделаем большую хорошую елку, а нынче уж проживем без елки». Против таких слов ничего нельзя было возразить, но в огорченной детской душе все-таки таилась и обида, и смутная надежда. Веришь и не веришь словам мамы и близким. В первый день Рождества сколько счастливых детских голов поднимается ото сна с радостной грезой, которым мерещится хвойное деревце, сколько наивных ожиданий наполняет детское воображение, и как весело, заманчиво мечтать о золотой рождественской звезде, о какой-нибудь кукле, барабане, ярких огоньках на ветвях любимого деревца. У всех детей столько мечтаний, желаний, столько надежд связано со светлым праздником Рождества. «Лида, Лида, понюхай, ведь елкой пахнет», — говорю я, просыпаясь в рождественское утро в самом веселом расположении духа. Румяное, полное лицо сестры отрывается от подушки. Она уморительно морщит свой маленький нос. «Да, пахнет, правда, как будто бы пахнет. Может, и будет. В прошлом году тоже сказали, не будет, а потом все было», — вспоминает сестра. «Няня уже тут как тут». «Нянечка, от чего елкой пахнет?» — серьезно спрашиваю я. «Откуда ей пахнуть, когда ее и в помине нет? Вставайте, барышни-сударышни, сейчас Христославы придут». «Это дедушкины мальчишки?» «Наверное, со звездою. Дедушка им красивую склеил». «Конечно, наш забавник старался для своих ребят. Была я у них, весь пол в кабинете замусорен, точно золотом залит. А звезда горит, переливается. Вот увидите, что это за звезда». В то далекое время был обычай Христославам ходить по квартирам со звездой и петь рождественские песни. Обыкновенно в каждом доме собиралась местная беднота, мальчики-подростки выучивали рождественские песни, делали звезду и шли по квартирам славить Христа. Не успеешь одеться, умыться, как бывало, няня скажет: «Пришли со звездою». Слышим топот детских ног, и партия человек 6-10 войдет в комнату. Мальчики станут перед образами, запоют: «Рождество твое, и девы днись». Затем громко поздравить с праздником. Иногда это пение входило очень стройно и красиво. Было что-то трогательное, праздничное в появлении Христославов. Мы с сестрой очень это любили, радовались, с нетерпением ожидали их прихода. Христославы приходили в первый день несколько раз. У нас никому не отказывали. Все ходили копейками, пряниками, но мы особенно ждали дедушкиных мальчишек. Мы бы узнали их из тысячи. Они появлялись с такой прекрасной, замысловатой звездой, какой ни у кого не было. Ведь ее делал сам наш художник-дедушка. Даже нянечка и та как-то особенно, ласково, приветливо говорила: «Ну вот, наконец-то, и дедушкины ребята идут». Мы замирали от волнения. Ребята застенчиво входят в комнату, а впереди них двигается прекрасная золотая звезда. Она на высоком древке, кругом золотое сияние, дрожит и переливается, а в середине изображение Рождества Христова. «Видишь, Лида, там Христос родился», — указываю я сестре на звезду. «Вижу, это дедушка нарисовал, знаю». Нам казалось, что дедушкины мальчишки пели как-то особенно громко и стройно, знакомые приветливые лица босоногой команды улыбались нам с сестрой, а мы конфузились и прятались за няню, за маму. Дедушкиных мальчишек, конечно, отделяли щедрее других. Их даже поили горячим сбитнем, как они бывали рады и долго вспоминали об этом. В первый день Рождества несколько омрачалось наше радостное настроение. Мы не знали, будет у нас елка или нет. Мама говорит, что не будет. «А почему она смеется?» — взволнованно говорю я сестре. Отвернулась и засмеялась. Она всегда смеется. «А почему дверь в их комнату закрыта и елкой пахнет?» Мама сказала, что там был угар, и комнату проветривают. Холодно там. Рассказ про угар похож на правду, и начинаешь ему верить. Все-таки волнение не покидает нас, и мы таинственно советуемся. «Можно подглядеть щелочку?» Нет, нянечка говорила, что нехорошо подглядывать. Но искушение бывало так велико, что мы украдкой подглядывали в щелочку и видели что-то прекрасное, сверкающее, зеленое, похожее на елку. Бывало, в своем уголке мы уже переигрываем в Христославов, строим из какого-нибудь цветка куклам елку, но когда придут бабушка и дедушка с тетями, принесут в руках пакеты, то надежда снова наполнит наши сердца. Вскоре тетя Манюша займет нас рассказом. Заслушаешься и забудешь на время об елке. Вдруг мама запоет что-нибудь веселое, и нас торжественно ведут в закрытую комнату. Дверь распахнулась,
И там сияет огнями елка. Не знаю, хорош ли был старинный прием внезапно радовать детей елкой. Восторг бывал так силен, что дух захватывал от радости. Стоишь долго, рот разини, и слова не можешь сказать. Глаза сверкают, щеки разгорятся, и не знаешь, что смотреть. А мама с папой схватят за руки и начнут кружиться вокруг елки с песнями. Елка наша бывала скромная, маленькая, но убранная красиво, с любовью. Под елкой лежали подарки, каждый чем-нибудь порадует другого. Тетеньки вышили нам передники, бабушка шила по мячику из тряпок, папа с дедушкой сделали скамейки, мама нарисовала картинки, няня одела наших кукол. Мы тоже всем сделали подарки. Кому стихи, кому закладки, кому связали какие-нибудь нарукавнички. Все было сделано по силам и с помощью няни. Взрослые, особенно мама и тетенька, с нами пели и плясали кругом елки. Было весело. Но, к сожалению, в раннем детстве на наших елках и праздниках никогда не бывало детей. У нас совсем не было маленьких друзей. Помню, как-то раз няня привела детей прачки и посадила под елку. Сначала мы думали, что это огромные куклы, но когда рассмотрели, то не было предела восторгу и радости. Мы не знали, как и чем занять, повеселиться и одарить наших друзей. Ребенок все же рвется к обществу своих сверстников, к детским интересам и играм с товарищами. И кажется, та наша елка, когда у нас были в гостях дети-прачки, была самая веселая и памятная. Совсем другие елки бывали у дедушки, на них бывало слишком много детей. Папенька для своих мальчишек старался, а вовсе не о внучках думает, недовольным голосом говорила тетя Саша. Ну и внучки бывали в неописанном восторге от дедушкиной елки. В маленькой квартире серого домика скрыть само деревце бывало невозможно, и мы его видели заранее, прелестное и разукрашенное затейливыми цепочками, фонариками, звездами. Все это дедушка клеил сам, и ему помогали папа и мама. Но кроме елки на празднике нас и ребят, босоногой команды, которых в кабинете дедушки набиралось человек 12-15, всегда ожидал какой-нибудь сюрприз, который нас радовал и увлекал не менее елки. Наш затейник дедушка делал удивительные вещи, ведь он был мастер на все руки. Что-то покажет нам дедушка? Что он еще придумал? Волновались мы с Лидой. Нас и других гостей отправляли в кухню, а в кабинете слышался шепот нетерпеливых голосов. Дедушка шел в залу, и там сначала звонил в какие-то звонки, затем свистульки, кричал петухом. После садился за свое фортепиано и сам играл старинный трескучий марш. Он только его и знал. Под этот марш мы выходили из кухни, и мальчишки из кабинета. Их обыкновенно выводила мама или наш отец. Мы все под дедушкин марш обходили елку и садились на приготовленные скамейки. Сразу же начиналось представление. Каждый год оно бывало различное. Однажды дедушка устроил кукольный театр, и все мы, его бумажные актеры, говорили на разных голосах. Кланялись, пели, танцевали, как настоящие. В другой раз он показывал фокусы. При этом у него на голове была надета остроконечная шапка и черная мантия с золотыми звездами. Наивные зрители были поражены, как это у дедушки изо рта выходит целый десяток яблок, из носа падают монеты, исчезает в руках платок. Мы все считали его великим магом и чародеем. Но лучше всего дедушка устраивал туманные картины. При помощи нашего отца он сам сделал великолепный волшебный фонарь, сам нарисовал на стеклах массу картин, прыгающие друг через друга чертенята, вырастающий у старика нос необыкновенных размеров. При этом все показываемые картины старик пересылал рассказами, прибаутками, шутками, показывая на экране какую-то тощенькую девицу, он говорил: «Вот вам девица Софья, 3 года не на печи сохла, встала, поклонилась, да и переломилась. Хотел ее спаять, не будет стоять, хотел сколотить, не будет ходить. Я взял ее иголкой, шил и легонько пустил». Все, конечно, покатывались от смеха, особенно мальчики. После представления шло веселье вокруг зажженной елки. Дедушка играл свой марш, и ребята ходили и даже плясали. Помню, что всех ребят, как и у нас, поили горячим сбитнем и чем-то угощали. Под конец бывал такой номер, против которого всегда восставали бабушки и тетки, и нам в нем строго было запрещено участвовать. Но нас он занимал и привлекал, и мы завидовали, что не можем принять участие. Елку тушили, дедушка валил ее на пол и кричал: «Разбирай, ребята!» Тут уже начиналась свалка, крики и шум. Ребята бросались на елку и очищали ее до последнего пряника. Затем со смехом выволакивали во двор, и там обдирали даже ветки. Дедушка бывал очень весел и доволен за свою босоногую команду. Он сам превращался в ребенка, пел, шутил, возился, играл свой марш. Каким светлым лучом бывал этот праздник в сереньком домике для ребят горькой бедноты, которая попадала на эту елку советника. Она им снилась целый год,
и блистала еще ярче, чем та рождественская звезда, которую клеил им дедушка, из которой они славили Христа.